один из самых доступных приборов по цене, многофункциональных по своим возможностям, достаточно надежных, проверенных временем от компании «Охрана и безопасность». Это прибор Лунь 25. Казахстан, Россия, Беларусь, Молдова, Узбекистан. Ищи представителя People в своей стране и получай специальное предложение на каждый заказ. Я Павел, компания People, и в сегодняшнем видео я хотел бы рассказать о устройстве, которое способно защитить любое помещение от ограбления. Это охранная система от компании «Охрана и безопасность» под названием Лунь 25. Это гибридное устройство, которое позволяет вам построить систему безопасности с различными возможностями ввода пароля, либо же с помощью карты, ключа, пароля, с помощью мобильного приложения, с помощью мобильного телефона, или же просто даже по расписанию запрограммированный заранее пульт будет снимать вашу систему с охраны и ставить ее под охрану. Это очень удобно, но в первую очередь это система, которая будет все-таки защищать. Мне кажется, производитель сделал достаточно грамотно, сделал свои приборы более универсальными, так как мы видим, что у прибора Лунь 25 есть большое количество различных модификаций. И есть прибор, к примеру, полностью без какого-либо дополнительного элемента управления. Просто централь, в которую вы подключаете проводные либо беспроводные датчики. Есть дополнительная возможность вынести GSM-антенну, за что им огромнейшее спасибо, так как на самом деле это достаточно распространенная проблема, когда вы устанавливаете прибор, а сигнал там просто не ловит. Или ловит очень слабо. Поэтому и хорошо, что есть возможность просто с помощью разъема вынести GSM-антенну где-то, к примеру, на внешнюю сторону здания и спокойно знать, что ваша система полностью под охраной и стабильный сигнал GSM ей гарантирован с помощью выносной системы. Также есть возможность вводить пароль с помощью встроенной клавиатуры и видеть полностью о том, что происходит с вашей системой, отвалилась ли она от системы мониторинга через облако, либо же сработал какой-то из проводных шлейфов, или вообще все ли нормально с системой с помощью индикации на самом приборе, или же просто считыватель, встроенный в прибор, который позволяет вам использовать, по сути, централь как стандартный считыватель. И вам не нужно докупать дополнительные какие-то элементы управления. Это тоже очень здорово, так как вы в первую очередь экономите таким образом и деньги, и экономите, по сути, место для установки вашей системы охраны. Немножечко хотел бы рассказать о самом приборе. Поддерживает прибор до 54 зон. С помощью, конечно же, дополнительных отдельных модулей, которые подключаются к прибору. Есть возможность подключить до 256 различных способов ввода. К примеру, вам необходимо установить 100 ключей, 100 телефонов и, к примеру, еще 150 пользователей, которые будут вводить пароль. И что вы думаете? Да, прибор это может все сделать. Вы можете управлять системой, даже большую какую-то сложную систему безопасности вы можете построить на вот таком вот маленьком компактном устройстве. Поддерживает он 2 сим-карты. Также есть возможность подключить проводной интернет и беспроводной интернет для связи с облаком. Это удобно, так как вам не обязательно проводить провод, если у вас полностью построена система без проводов. Но если же у вас заведены провода под систему сигнализации, вы заморочились более стабильно сделать вашу систему охраны, которая не требует ежегодного замены батареек, то данная система тоже позволит это сделать. Лунь 25 может подключать и проводные, и беспроводные датчики. И это позволяет ему стать такой, скажем так, многофункциональной системой охраны. Если у вас, к примеру, уличные датчики находятся в холодном помещении и батарейки, вы понимаете, что там будут садиться очень быстро, то вы устанавливаете проводные датчики от различных брендов. Никаких проблем. Если же у вас, к примеру, уже сделан ремонт и вам нужно доустановить, к примеру, датчик открытия, либо пожарный датчик, то данная система тоже может это сделать, так как поддержит и беспроводные устройства. Также есть очень удобные способы снятия системы с охраны. Вы можете использовать клавиатуру, можете использовать мобильное приложение, можете использовать встроенную клавиатуру в сам прибор, можете использовать выносную клавиатуру. Хватит? Я думаю, нет. Есть еще возможность с помощью считывателя с RFID-меткой. Можно с помощью специального считывателя, который будет находиться в укромном месте. Также вы это можете сделать с помощью звонка на сим-карту. Или же
как я и напоминаю, по расписанию. Мне кажется, этого достаточно. Ну и плюс, если же у вас все-таки висит клавиатура где-то при входе, и вы заходите, а за вами заходит грабитель и заставляет вас снять систему с охраны, то вы можете снять с помощью специальной комбинации, которая называется код под принуждением. Так система в принципе классически будет как будто снята с охраны, но при этом служба быстрого реагирования, не переживайте, уже будет ехать вам на спасение. Также отдельно хотел сказать о устройствах, которые оповещают о пожарной безопасности, так как по сути Лунь 25 является устройством, которое может полноценно выступать профессиональной централью для оповещения пожарной безопасности. С помощью вот такой вот индикации на приборе вы увидите, какая из зон сработала, а для предприятия, в котором большое количество, к примеру, помещений, это очень удобно, так как установив вот такую вот клавиатуру с уведомлениями возле секретаря, она будет понимать, где происходит возгорание. Также мы видим, что есть удобное компактное устройство ввода, но при этом они и сюда умудрились установить индикацию, которая позволит вам понять, что происходит с вашим объектом и где случилась тревога. С помощью вот таких вот клавиатур вы точно так же будете моментально понимать о состоянии работы вашей системы. По сути, я бы даже не назвал это клавиатурой, я бы больше это назвал каким-то информационным планшетом. Ну и, конечно же, вы сможете получить уведомления в ваше мобильное приложение, получить смс, и точно так же пульт охранной сигнализации получит уведомление о том, что на объекте происходит ЧП и нужно срочно туда ехать. Отдельно хотел бы сделать акцент на том, что ваше жилье может охранять 1150 охранных компаний по всему миру, которые работают с Лунь. Так как на данный момент, мне кажется, мало компаний, которые могут похвастаться таким количеством подключаемых пультовых охран. Поэтому, я думаю, выбор очевиден. Пожалуйста, в комментариях напишите, а я думаю, что вы точно неоднократно встречали прибор от компании «Охрана и безопасность». Возможно, это был Лунь 25, возможно, это был другой прибор. Но я думаю, что точно вы его видели и, возможно, даже он установлен именно у вас. А если ваш объект долго находится без подключения сети 220 вольт, то тогда специально для таких случаев есть специальная модель Лунь 25 с расширенной возможностью установки более емкого аккумулятора на 7 или 9 ампер-часов, которая точно продлит работу вашего устройства на длительное время, так как, подключив сюда более емкий аккумулятор, он будет раздавать резервное питание на датчики и на саму централь, и работа всей вашей системы безопасности будет продлена на недели, а то и месяцы, в зависимости от количества подключенных к нему датчиков. Ну что же, я думаю, что быстро мы прошлись по устройствам от компании «Охрана и безопасность», и теперь вы знаете, какой прибор может защитить вашу недвижимость от квартиры до большого предприятия. Друзья, я вас приглашаю в наш шоурум, в котором мы постоянно консультируем и продаем нашим клиентам надежные системы охраны. Также на момент выхода данного видео я вам хочу сказать, что у нас есть новинка от «Охраны и безопасность», которую пока показать я вам не могу, но вы можете прийти и по секрету я вам расскажу, что это за устройство, вы его посмотрите и можете даже самостоятельно подключить. Это новый охранный прибор. Также я напоминаю, что ваши подписки позволяют нам снимать все больше полезного контента, поэтому подписывайтесь на наш канал, ну и ставьте лайк данному видео, а как обычно все ваши вопросы вы можете писать в комментариях под этим видео.